два игрока были в символической пятерке, и Святослав стал МВП, и все это было заслужено. И несмотря на то, что в последней игре не все получилось, у них они действительно ну, по делу получили свои награды. Всех 12 человек хотел бы отметить, потому что даже то, что показывали Свят и Саша Кобец, это, это было, ну, прежде всего, заслуга команды, я в этом нисколечки не сомневаюсь. И вообще, ребята, так получилось, что все самые сложные игры, которые мы выиграли, вытянули, например, игра с Данией, это была тоже невероятная игра, в которой мы проигрывали 4 очка за буквально там 20 секунд до конца встречи и вытянули эту игру. И вот во всех этих сложных играх с болгарами была сложная игра. Все 12 человек, насколько времени они не вышли на площадку, они все внесли просто ну, огромный вклад в победу. Поэтому выделять кого-то я даже и свято с Сашей не выделял, потому что это действительно была командная работа. Ну, на неделю мы даем им возможность отдохнуть и потом начнем собирать уже глубокую команду. Практически все наши Черкасские ребята в этом году будут играть в Суперлиге. Ждем сезона с нетерпением. И хотелось бы поблагодарить всех людей, которые принимали участие в подготовке этих ребят, начиная с первых тренеров, с тех людей, которые нашли этих ребят, привели в баскетбол, которые потом работали с ними, и тех тренеров, от которых эти ребята пришли к нам в сборную. Хотелось бы поблагодарить федерацию, потому что для нас были созданы очень хорошие условия для подготовки к чемпионату Европы. И в такое тяжелое время это многого стоит. И хотелось бы поблагодарить Валентина Федоровича Мельничука, который с первого дня и до самого чемпионата Европы работал с этой командой. Он очень сильно помог нам. И мы сегодня привезли ему медаль, вручили это по заслугам абсолютно. Он заслужил эту медаль вместе с нами. Я думаю, если бы был с нами на чемпионате Европы, может быть, помог бы в финале дельным советом. Поэтому ему большая благодарность. И, конечно же, всем людям, которые работали с нами в этой сборной, это и доктора наши и Виктор Козырев, и Иван Георгиевич Котляр, Александр Ворона, тренер, помощник мой, тренер по физподготовке Загоруй Сергей Анатольевич. Всем большое спасибо и я думаю, что мы можем гордиться этим достижением.